Ну, я слышала из Катишева Баргайна Госвами Махараджа, что была Лила и Нитянанда Прабху, что он потерял, или уже он лишился этой сережки. Вот. И значит, это что одна сережка. И вообще, связано это Лила вечно, связано ли это Лила с вечностью? She heard from Harikatha Srila Govinda Goswami Maharaj that Sri Nityananda Prabhu, he put his one earring to one cave to block the entrance to that snake. So does it mean that in our Thakurji, Nityananda Prabhu also should be with one earring? Yeah. Kundal. One should be one. Yeah. And this lila is it's like Prakata lila, or it's like from? When Nityananda Prabhu in Ekachakragam. Когда Нитянанда Прабху был в Экачакра-граме. In Ekachakragam, who went Ekachakra? Кто был в Экачакре? Went. So Ekachakra, that time, the snake. Там поселилась одна змея. Actually, who is that snake? Что это была за змея такая? First we try to understand this way in Dapar Yuga. Двапара Югу. And then Dapar Yuga. Dapar Yuga, that time Pandavas, Yudhishthira, Bhim, Arjun, Nakul, Sahadev and Mother Kunti, they are staying in the village. То есть в Двапара Югу, в той деревне Экачакра, в одно время жили все пандавы и мать Кунти, и Драупади. Not Draupadi. Kunti. И мать Кунти. And that village, that place, one demon was staying there. His name is called Brikasura. И в деревне жил один демон Бакасура. He disturbed all the villagers. И он беспокоил всех деревенских And жителей. without reason, the Bakasura, Asura, he killed the villagers. Без всякой причины этот Бакасура, он убивал деревенских жителей. And that time, so all the villagers, they compromised to the Bakasura. И деревенские жители решили устроить компромисс с этим демоном. They told Bakasura, you should not kill to us. Они попросили его: Бакасура, не We убивай will нас. give food for you. Мы будем приносить тебе пищу. That time Bakasura, he told, okay, you give me a lot of food for me and one person I have to kill. А Бакасур сказал: хорошо, приносите мне очень много еды и одного человека, которого бы я должен был убить. So in the village, many people are living and different families. They told, okay, one by one day, one person will go in front of him and with many kinds of foodstuffs, then he will eat and kill the person. И Every day. Итак, в этой деревне жило очень много людей, много жителей, и каждый день от одной семьи нужно было, то есть вот собиралось огромное количество еды, и из одной семьи выбирался один человек, и вот так вот каждый день от каждой семьи отправляли этому демону на съедение. So when Pandavas, Yudhishthira, Bhim, Arjun, Nakul, Sahadev and Kunti, Mother Kunti was staying in one Brahmana's house. И когда пандавы, Юдхиштира, Бима, Арджуна, Накула, Сахадева и мать Кунти находились в той деревне. And they are staying in that house, that their term has come. That person, one person of his family member have to go in front of Bakasura and with foodstuffs, and then Bakasura will eat and kill that person. То есть пандавы и мать Кунти, они жили в доме одного брамана, и вот однажды настал черед этой семьи, вот в доме кого они жили, чтобы кого-то выбрали из этой семьи и отправили на съедение к этому Бакасуру. So early in the morning, И рано утром all the family members, they are meeting together and they are crying. все члены семьи собрались вместе и горько плакали. Who will go to in front of the demon? Кто же отправится на съедение Who want to демона? die? Кто хочет умереть? So they are crying. И так они плакали. But have to go one person. Но нужно было одного человека отправить из семьи. Because this term has come in their family. Потому что
очередь этой семьи. And when early in the morning they were crying, that time Mother Kunti Devi asked to them, why you are crying? What happened? И когда они вот так вот рано утром плакали, то мать Кунти спросила их, почему вы плачете? Then in their house, the Brahmani, she told all the story. Or today, in our family, one person has to come in for Bakasura and with foodstuffs. But who will go? So all we are Brahmani. crying, who will go? То есть мать этой семьи, она объяснила все Кунти Деви, то, что вот нужно выбрать одного из нас, чтобы отправиться к Бакасуру еще с огромным количеством еды. Then Kunti Devi told, don't worry, Но Кунти Деви сказала, не Hey. волнуйся, my middle son, Bhim will go. средний сын Бима отправится. That time they said, no. You are my guest, so how possible your son Bhim will sacrifice for us? Но Брахмани сказала, нет, вы гости в нашем доме, и как же Биме отправиться, чтобы пожертвовать собой? But Kunti Devi, she told, I know my son Bhim is very powerful. Но Кунти He must Деви- kill the demon, Кунти Деви Bakasura. сказала, я знаю, что мой сын Бима, он убьет этого демона Бакасура. And that time, that family, they also arranged all kinds of very nice, beautiful, delicious foodstuffs. И тогда вся эта семья, они подготовили очень Э? вкусные угощения, And laddu, kachori, mohan bhog, and положили там rice, dal, каши, sabji, всевозможные Э? дал, сабджи. they arranged. Так они все When устроили. saw this, then Bhima is very happy. So much saliva falling down from his mouth. И видя это, Бима, он так обрадовался, и слюнки потекли у него прямо. Then Bhima said, I have to go. И он подумал, о, я должен туда отправиться. Then Bhima, he took all the foodstuffs on his head И Бима, он взял все эти угощения себе на голову and came in front of the demon Bakasura. и предстал перед этим демоном Бакасурой. That time Bakasura, he was sleeping. А в это время этот демон Э? спал, Bakasura was sleeping. похрапывая. Then Bhim came and put all the foodstuffs in front of that place. И Бима пришел и положил все эти угощения в том месте. In Bhim, he himself also eat all kinds of foodstuffs. Laddu, rasgulla. Он сам начал кушать все, что было приготовлено для этого демона, Э? все эти росогулы и другие вкусности. And Bhim took one stone and threw the demon Bakasura, because that time Bakasura he was sleeping. И Бима, он взял еще один камень и бросил этого демона, потому что тот спал. Then Bakasura, he waked up. Бакасур проснулся. Oh, this person brought all the foodstuffs and he's eating himself. О, этот человек, он взял все эти угощения и сам еще их ест. That time demon Bakasura, he become very angry. Тогда этот Бакасура очень разгневался. Oh, I have to eat you. Are you eating my foodstuffs? Я вообще-то тебя должен был съесть. And со всем also этим. throwing the stone towards me. А ты тут все мои угощения Э? съел, да еще камнями в меня So кидаешь. first this guy, Bakasura, he become very angry. Поэтому Бакасур очень разгневался. Bakasura, first I kill to you. И он сказал, сейчас я убью тебя. So Bakasura, he uprooted big what do you call, trees, И тогда Бакасура, он вырвал с корнем огромное дерево and also throwing to Bhima. и бросил его в Биму. And Bhima is very happy. Бима Bhima обрадовался. thinking so many years, no one also, what is called, scratching my back. Он подумал, о, какое счастье, столько лет никто мне спинку не почесывал. Understand? But Bhim eating. И Бима продолжал все это есть. Bakasura, he threw the big stone and uprooted the trees and bitterly beating. But Bhim is nothing feeling anything. А Бакасура тем временем продолжал в него кидать огромными валунами, огромными деревьями. Ну, Биме это как вот просто приятные почесывания казались. Then all the foodstuff, Bhim, he ate their Bhima's stomach and big, and he is very satisfied. И Бима в итоге съел все эти угощения, предназначенные для демона, и его желудок наполнился, и он почувствовал огромное удовлетворение. Then Bhima, he came in front of Bakasura. Итак, Бима, он подошел к этому And Бакасуре, first he was fighting with his чтобы hand. сразиться с ним Eh? рукопашную. As like a
wrestler. Doing this. Как такой боец. You understand? Bhima, he bitter and also bitterly beat him. И Бима жестоко стал избивать его. And just Bhima with his hand and bitterly beat on his head. И свои кулаки он обрушивал на голову этому демону. And also hold his arm И схватил его за шею. and his feet on his chest. То есть схватил его за руку. И, Bhim, understand? и Bhim такой- hold the hand of Bakasura. Он схватил за руку Бакасуру, And another his leg also press а ногой on the chest of Bakasura. придавил его грудь. And then Bakasura and vomiting blood И Бакасура начал изрыгать кровь. and eyes coming out. И у него вылезли And глаза. in this way, Bakasura, he left his body. Итак, Бакасура оставил свое тело. And in the meantime, Arjuna, he returned back their home. В это время Арджуна вернулся домой. And then Arjuna has love and affection with Bhima. Арджуна очень любит Биму. Then Arjuna, he asked Mother Kunti, И он спросил мать Кунти, where is my middle brother Bhima? где же мой брат Бима? Then Mother Kunti Devi, she explained И мать Кунти все all these объяснила. things of him went to kill the Bakasura. Всю эту историю, что Бима отправился убить демона Бакасуру. Then Arjuna become very angry. И Арджуна очень Oh, разгневался. I have to kill Bakasura. Я должен убить этого демона. So that time Arjuna, he shooted and one special and arrow with his Gandhi. И тогда Арджуна, он из своего лука Гандивы выстрелил одной особой стрелой. That is called Sarpavan, the arrow of snake. То есть стрела в виде змеи. In the meantime, the aerial sound came. И в итоге раздался небесный Hey голос. Arjun, already Bhim, he killed the Bakasura. Арджуна, Бима уже убил Бакасуру. But Arjun told, already I shooted the Sarpavan, the arrows of snake. Но Арджуна сказал, ну я уже выпустил эту змею Сарпаван. Э? Ой, эту стрелу в виде змеи. Though that snake came in that the place. Итак, эта змея попала в то место. But already Bakasura, he left body. Но Бакасура уже оставил Э? тело. So now to look at this snake, you will stay in this place. И Арджуна сказал, хорошо, Э? змея, оставайся в этом And that place месте. as like big mountain. А это место было как Э? огромная гора. There's one big hole. Then that the snake was staying in there. И там была как бы дыра, и змея жила в том месте. So now coming this Dapur Yug finished. Два проюга. Then Kali Yuga has come. Началась Кали-юга. And still that snake, he was staying in that place. И эта змея все еще And находилась if в том anybody месте. will go, then that the snake bite them. И если кто-то шел в то место, эта змея So- кусала его. When Nityananda Prabhu was born in that place, Ekachakragram, И когда Нитянанда Прабhu родился в том месте, Качакраграм, and Nityananda is Bhagavan, he knows these things. а Нитянанда Прабhu это Бхагаван, он все But знает. he performed this lila, human being lila. Он просто являл эти лилы подобно One day человеческим. Nityananda Prabhu told, I have to go this mountain. Однажды Нитянанда Прабhu решил отправиться в те Э? горы. And that all the villagers told to Nityananda, hey Nityananda, don't go that place. А все деревенские жители сказали, о, Нитянанда Прабhu, не иди туда. In that the place, one very poisonous snake there, they will bite you. Там живет очень ядовитая змея, она укусит тебя. But Nityananda told, no, I have to go. Но Нитянанда Прабhu сказал, Э? нет, я должен пойти. Then Nityananda Prabhu came in that the mountain. И Нитянанда Прабhu, он пришел в те горы, And then that the snake came и туда came приползла out from эта- the hole. И змея, она выползла из своей And норы. big, very gigantic snake. Это была гигантская Very змея, long and gigantic, and raised his hood. очень длинная, и она Э? распустила свои клобуки. And also, and what is called? His two fangs. And two, what is called? Tongue, and this way. И так она шевелила своим раздвоенным языком. Nityananda is Bhagavan, he is Krishna, also, no difference from Krishna. А Нитянанда Прабhu это Бхагаван, но он Э? не отличен от Кришны.
Then Nityananda Das raised his hand. И Нитянанда Прабху поднял свою руку, And Nityananda Prabhu said, hey, snake, сказал: эй, змея, stop, а ну-ка остановись, sit down here. а ну-ка сядь. Don't go one. Don't you move one place. Не двигайся. And according to the instruction of Nityananda Prabhu, then snake stopped. Just raised his hand. И в соответствии с наставлением Нитянанда Прабху, эта змея застыла. Then Nityananda told the snake, don't you disturb this village, Ekachakragram. И Нитянанда Прабху сказал: о, змея, прекрати беспокоить эту деревню, Экачакра-грам. And you should not come out from the hole. Ты больше не должна выползать из этой норы. You should again enter in this hole. А ну-ка заползи обратно. When you have need food, I will give you. Don't come out from the hole. Когда тебе понадобится пропитание, я тебе дам его, но ты не должна выползать из этой норы. Then that the snake again bow down the lotus feet of Nityananda Prabhu and paid his obeisances. И эта змея, она вновь и вновь стала предлагать свои поклоны лотосным стопам Нитянанды Прабху. Then snake entered inside the hole. И затем она вползла в нору. Then Nityananda Prabhu took his one, what is a kundal, and ear kundal. И Нитянанда Прабху There's a corona kundal. And Nityananda had two earring and kundal. У Нитянанда Прабху у него было две сережки. Then Nityananda took one kundal from his ear and blocked that the hole. И он снял одну и закрыл ей вход в эту нору. Then for this regard, no one can see that the snake coming out again. И таким образом больше никто не видел этой змеи. So for this regard, our Guru Gurunda Maharaj, he told Nityananda Prabhu, and he always holds one earring, because one earring, kundal, he already blocked the hole of the snake. И поэтому Шрила Гургавинда Госвами Махарадж объясняет, что Нитянанда Прабху, он носит всегда одну сережку, потому что второй он закрыл вход в ту нору со змеей. Akrodha Paramananda Nityananda Rai Abhimana Sunna Nitai Nagare Bedai Abhimana Sunna Nitai Bedai अरे जारे देखे तारे कहे कृष्ण उपदेश जारे देखे तारे कहे कृष्ण उपदेश Nityananda Prabhu is very humble. Нитянанда Прабху очень смиренный. And he looks anybody and he's saying, oh my brother and sister, just chant holy names. И кого бы он не видел, он обращается: о мой брат, о моя сестра. In this way, Nityananda Prabhu also told that the snake, hey snake, you stay inside this hole and chant holy name. Таким же образом Нитянанда Прабху сказал этой змее: находись в этой норе и повторяй святые имена. So Nityananda, because Nityananda is Bhagavan, Bhagavan can make everything. Бхагаван, он может сделать все, что угодно. So that snake, now he inside the hole and chanting holy names. Итак, эта змея сейчас находится в этой норе и повторяет святые имена. If you go Ekachakragram and can see, still the hole is there, but that hole completely covered and cannot see. Если вы отправитесь в Экачакру, то там вы увидите эту нору, но она закрыта. That place is very nice, beautiful. Pandavas are staying in there. Прекрасное место, где Many жили sweet personalities. пандавы. Every year I am going, but this year I did not go. Там проходило множество сладостных лил. Каждый This год year я I езжу. was planning to go, but Но в some этом году reason не it did not. поехал. Я хотел поехать, но у меня было другое служение. Because this year, what is called Navadidham Parikrama, so much duty and responsibilities. Потому что в этом году у меня было столько обязанностей в ходе Навадива Дхама Парикрама. And before Tirtha Maharaj, he was leading. До этого Шрила So Тирта Махарадж they вел also gave парикраму. me this duty and responsibility. For this regard, I have no time А сейчас to go это to служение передали Ekachakragram. мне, и поэтому я не поехал в Экачакраграм. But next year I have to go. Да, в следующем году я обязательно Ekachakra, поеду. the birthplace of Nityananda Prabhu. Это место явления Шри Нитянанда Прабху. Gaur Premanand. All you come, Navadip Dham, И все приезжайте, пожалуйста, в and come in Навадвипу, Ekachakragram. и мы поедем в Экачакраграм. Understand? Nityananda Prabhu's birthplace. Место Экачакра. явления Нитянанды Прабху.
His father name Harai Pandit, mother's name Padmavati Devi. И отца Нитянанда Прабху звали Хадай Пандит, а мать Падмавати Деви. All you come. Все вы Very приезжаете. nice, beautiful place also. Там такое удивительное место. Nearby also Bhakti Rakhasidhar Goswami Maharaj temple is there. Рядом там находится храм Шилы Бхактиракшакши Дарга Свами And Махараджа. also ISKCON, they also established very nice, beautiful farm temple is И there. также храм, прекрасный храм Искона. Very nice, beautiful place also. Очень красивое And место. And Nityananda Prabhu's birthplace. Место явления Нитянанды And Прабху. so many things. If you go there, look like Vrindavan. Вы, если вы туда отправитесь, там все выглядит как во Вриндаване. Jai Nityananda Prabhu ki. Why this place is called also Radhadesh? Radhadesh means like something with Radha. This Radha. area. Radha. That is place. Yeah, some place. And there is also Jamuna is flowing. Там также протекает Ямуна. And it also manifested that deities. What is his name? Bankim Rai. И также Banki там Vihari. находится Банким божество Рай, да. Банким Рай. It's very nice, beautiful temple also there. Там прекраснейший храм. And Nityananda Prabhu birthplace, very nice, beautiful place also there. Очень красивое место, вот где прям родился Нитянанда Before was Прабху. very simple. Now people also they also build huge big temple, little bit and further there. То есть там до этого было очень просто все, а сейчас там построили огромный храм. If you go that place, your heart will virgin. Look like Vrindavan. Если вы оттуда отправитесь, ваше сердце наполнится счастьем. Там все выглядит как во Вриндаване. And Nityananda Prabhu had you took birth, taking snan, that place also. То есть вот место, где родился Нитянанда Прабху, где он принимал омовение. If you go that place, stay there, you can see many places and sweet places. И если вы туда отправитесь, то вы увидите множество прекраснейших мест. You can stay there at least one night. Хотя бы на одну ночь останьтесь там. Then you will be happy. И вы будете счастливы. Jai Nityananda Prabhu ki jai. Yeah. Or Еще какие-то вопросы? Which earrings he is wearing, like left or right? oh, which year? Because she's Pujari, she wants to know from which side to put the earring. You put the, I think right. Take this and put. С правой стороны. Right, he put out. С правой он снял. То есть на левой он носит. Nityananda Prabhu. Yateshwar Bhata Hari Hari mein. Nityananda Prabhu raised his hand and he is saying, oh my brother and sister, just to chant holy names, I am taking all responsibilities to deliver from this material world. И Нитянанда Прабху, он говорит, о мой брат, о моя сестра, поднимайте руки, воспевайте святые имена, и тогда я заберу все ваши материальные обязанности. No need to karma, gyan, yoga, tapasya, not anything. Вам не нужно совершать никакой кармы, гьяны, йоги, тапаси. Just simply chant Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Просто повторяйте. Святые имена. Then one day, one Brahmana, what is his name? Came in his house. Однажды один браман пришел в дом. Some was thinking, saying, Lakshmipati Tirtha, Кто-то говорит, что это был some was saying, Лакшмипати-тиртха. Madhavendrapuri, Кто-то anyhow. говорит, что это был Мадхавендра-пури. Но так или иначе. Then staying in his house, И он стал жить в их доме. then Harai Pandit gave some donation. И тогда Хадай Пандит захотел дать ему какое-то пожертвование. That time he told, I don't want donation. Give your son. He can serve to me. Но Браман ответил, что мне не нужно никакого пожертвования. Then Harai Pandit, he donated to Nityananda Prabhu. And on the hand, lotus hand of Lakshmipati Tirtha. Someone should do what is called Madhavendra Puripad. Но
Браман, он сказал, что отдай мне своего сына, чтобы он служил мне, если ты хочешь дать мне какое-то пожертвование. И тогда Хадай Пандит eh, отдал Нитянанда Прабху в руки Лакшмипати Тиртха. Некоторые говорят, что это был также Мадавендра Пурипад. and in this way, Nityananda Prabhu, he traveled with Madhavendra Puripad. Итак, Нитянанда Прабху, он путешествовал с Мадавендрой Пурипадом. But he took Diksha from Lakshmipati Tirtha. Но он получил дикшу от Лакшмипати Тиртхи. So, and he traveled all the pilgrimage places of India with him. Итак, он путешествовал, Нитянанда Прабху путешествовал по всем местам паломничества в Индии. Then Nityananda came in Vrindavan. И тогда Нитянанда Прабху, он прибыл в And, Вриндаван. but when he came to Vrindavan, always absorbed in the mood of Baladev Prabhu. I think I am Baladev. Но прибыв во Вриндаван, он погрузился в настроение Баладева Прабху. Baladev Prabhu, and Nityananda, he is not different from Baladev Prabhu. This is true. Нитянанда Прабху не отличен от Баладева Прабху. Sometimes Nityananda Prabhu absorbed and in Baladev and hold one plow on what is called plow on his shoulder. Итак, Нитянанда Прабху, он погружался в настроение Баладева Прабху и ходил по Вриндавану с плугом. And he asked everybody, И он спрашивал всех, and where is Kanai, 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 where is Krishna, Krishna, where где are же you? мой Канай, Канай, где же And Кришна? even he used to go to the temple, ask the pujari, И приходя в храм, он спрашивал Буджари, hey, where is Kanai? где же Канай? People are thinking he is a mad person. И люди думали, что он безумец. Sometimes Nityananda crying and rolling on the ground. Иногда Нитянанда Прабху, он Eh? плакал и катался по земле. Understand? And so people are thinking maybe he's mad. Люди думали, возможно, он сошел с ума. But Nityananda again and again he asked the people, where is my brother? Kanai, Kanai, Kanai. Kanai means Krishna. Но Нитянанда Прабху, он все спрашивал, где же мой Канай, Канай, где же мой Кришна? Then a real sound came. И тут с небес раздался Told, голос. now your Kanai appeared in Navadip Dham in the form of Nimai. Сказав, что сейчас твой Канай проявился в Навадвипадхаме в Understand? облике Now Нимая. Kanai to Nimai. Kanai or То Nimai. есть он был Канай, теперь он Нимай. Sometimes Nityananda Prabhu completely absorbed in the mood of Baladev. И Нитянанда Прабху, он полностью погрузился в And he настроение said, Баладева hey Прабху. Kanai, we have to go herding the cows. И он говорил, Канай, мы должны отправиться пасти коров. Sun almost rises. И солнце уже вот-вот зашло. We have to go to herding the cows. Мы должны отправиться пасти коров. The calves, they are, what is it called? Making sound, hamba, hamba, hamba. Телята, они мычат. And without you, the cows, they are not moving one step from here. А без тебя коровы не сделают и шага отсюда. Calves, they are not moving one step from here. Коровы и телята не движутся без So can I тебя. come with me? Поэтому Канай, We пойдем have со to go мной. to herding the cows. Вы должны отправиться пасти коров. Subal, Siddha, Madhumangal, all they are waiting for you. Субал, Шида, Мадумангал, все ждут тебя. So for the Nityananda Prabhu absorbed in the mood of Baladev Prabhu and crying and sometimes rolling on the ground. Итак, Нитянанда Прабху погружался в настроение Баладева Прабху и катался по земле. Sometimes dancing, singing, Иногда он пел, танцевал. as like madman. Подобно безумцу. এত বলে নিত্যানন্দ ভূমি গড়ি যায় সোনার পর্বত যেন ধুলাতে লুটায় যারে দেখে তারে কহে কৃষ্ণ উপদেশ Nityananda, he looks anyone and saying, oh my brother and sister, chant Gauranam, Krishna Nam. И кого бы не увидел Нитянанда Прабху, он всегда просил, о мой брат, о моя сестра, пожалуйста, повторяй святые имена. Nityananda was so much absorbed in the mood of Baladev Prabhu. И Нитянанда Прабху, он настолько был погружен в настроение Баладева Прабху. So people, they are thinking he is madman. И люди думали, что он безумец. But when the aerial sound, divine sound came, now your brother and Kanai, now in form of Nimai. Kanai to Nimai. Но теперь раздался небесный глаз, который провозгласил, что до этого он был Канаем, теперь он Нимай. You know, Kanai, Nimai. Был Канай, стал Нимай. He is now in Navadvip Dham. И теперь
Navadvipadhami. Then Nityananda Prabhu, he ran away from Vrindavan to Navadvip Dham. И тогда Нитянанда Прабху, он просто побежал из Вриндавана в Eh? Навадвипадхаму. Then he met with Chaitanya Mahaprabhu Nimai, И там он встретился in с the house Чайтаньей of, Махапрабху, what is his name? снимаем в доме. And his house, what is his name? в доме Chandrasekhar house. Eh? Нандана- Nandan Acharya's house. в доме Нандана Ачарья. Very nice, beautiful, sweet pastimes. Bolo Nityananda Prabhu ki jai. Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga Jaya. Nityananda was so much love and affection with Chaitanya Mahaprabhu. И Нитянанда Прабху, он так любит Eh? Чайтанью Махапрабху. Nityananda, what is saying again? Bhaja Gauranga, Japa Gauranga, Laha Gaurangero Nam Re. Bhaja Gauranga, Japa Gauranga, Laha Gaurangero Nam Re. Are je jana Gaura bhaje, se hai amar pran re. Nityananda is saying, one who chants Gaura Nam is my heart and soul. И Нитянанда Прабху говорит, тот, кто повторяет Гора Eh? Наму, он является моим сердцем и душой. Gaura Nam is very sweet. И Гора Нама настолько Bhaja сладкая, Gaurang, always chant Gaura Nam. постоянно повторяйте Absorb, Гора Наму, submerge in the name of Gaura Sundar. погружайтесь в имена Гора Eh? Сундары. So for the Ganari Sarkar sang this song also. Поэтому на Рахари Саракар он Eh? спел эту песню. Manere kahana Gaura katha. Manere kahana Gaura katha. Amar Gaurera Nam, Amiyar Dham, Piriti Murati Data. Monday, oh my mind, always chant Gaura Nam. О мой ум, постоянно повторяйте имена Гора. Gaura Nam is a very sweet nectar, И Amrit, Гора Нама подобно сладчайшему нектару. and very Амрите. simple. И она очень Monday, простая. kahana Gaura katha. Gaurira Nam, Amiyar Dham. Gaur Dham is the sweet, the abode of nectar. И Гора Нама это нектарная обитель нектара. Gaura Dham. Why? Because Gaura Nam, Nityananda Nam, not taking any offenses. Потому что Гора Нама не принимает никаких Eh? оскорблений. If you chant Krishna Nam, you have to consider 10 offenses of the holy name. Потому что когда вы повторяете Кришна Наму, вы должны избегать 10 оскорблений Eh? святого So saying, имени. Krishna Nam kare aparadhir vichar, Nam loile aparadhir nahay vikar. Gaur Nityanandir nahi ko esab vichar, Nam loile prem den bahe vasrudhar. And if you chant Krishna Nam, you have to consider 10 offenses of the holy names. Dasavidana aparad. Повторяя святые имена, вы должны избегать 10 оскорблений святого имени. But Gaur Nityananda, no any consideration. Но для воспевания имен Гора не Just you надо chant Gaura, Gaura, Gaura. никаких условий. Просто повторяйте Or Гора, Nidai, Гора, Nidai. Гора, или Your heart Нидai, will Нидai, Нидai. overjoyed and attain Krishna И prema. ваше сердце исполнится счастье, и вы достигнете Кришна премы. You understand? Понимаете? So think Manre kahana Gaura katha, Gaurir Nam Amiyar Dham Piriti Murati Data. Sayane Gaura, Sapane Gaura, Gaura Nayane Retara. Are Jivane Gaura, Marane Gaura, Gaura Galarohara. The name of Gaura is as like, what is called? Necklace. And on my, around my neck. И имя Гауры это как ожерелье вокруг моей шеи. Gaura Nam, very sweet. Гора нам настолько Eh? радостно. Always chant Gaura, Gaura, Gaura. Постоянно повторяйте Гора, Eh? Гора, Гора. Kai Gora chant Madhur Sare. Gora, Gora means is Go means Govinda, Ra means Radha. Govinda and Radha combined, manifested in the form of Gora. Gora means Chaitanya Mahaprabhu. Что значит Гора? Го означает Говинда, а Ра означает Шримати Радика. То Eh? есть Говинда и Радика вместе это единый облик Читани Махапрабху. Now Gora, Govinda and Radha
and combined the form of Lord Chaitanya and he's distributed his own names. И теперь Гора, то есть Говинда и Радха, соединились вместе Huh? и распространяют свои же собственные имена. Understand? This is the thing. So Nityananda Prabhu is saying, oh my brother and sister, just raise your hand and chant and Gauranam. Нитянанда Прабху говорит: о мой брат, о моя сестра, просто поднимите руки и воспевайте сладостное имя Гауры. And one who chants Gauranam is my heart and soul. А те, кто повторяет Гаура Наму, являются моей жизнью Huh? и душой. Understand this? Always remember Gaura Sundar. Gaura Sundar is our heart and soul. Всегда памятуйте Гаура Сундару, он моя жизнь и душа. But how to worship to Gaura Sundar? Но In как the же mantra. поклоняться Гаура Сундаре? Gaur mantra, Gaur Gayatri. Посредством Гаура мантры и Гаура Eh? Гайатри. Without chanting Gaur mantra and Gaur Gayatri, Без you повторения not Гаура worship мантры to и Chaitanya Гаура Mahaprabhu. Гайатри невозможно поклоняться читанию Eh? Махапрабху. You received or not? Вы получили эти мантры? Who received? Кто получил? Huh? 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 Mahaprabhu. So Mahaprabhu is the embodiment of magnificent and magnanimous. Итак, Махапрабху – это воплощение щедрости и великодушия. Chaitanya Mahaprabhu, this is the magnanimity. Таково великодушие читания Махапрабху. What is that? He did not discriminate who is qualified and who is unqualified. Он не различал, кто Eh? квалифицирован, а кто Jare нет. dekhe tare then prema vilaya. Who is ever coming in front of me, he is giving. Take this. И кто бы к нему не подходил, он Eh? раздает им это. Возьмите. Even those who are not want to take, Mahaprabhu is giving by force. Nityananda is giving by force. Take this. И даже если кто-то не хотел брать, то читание Махапрабху, он силой давал им это. Eh? Ну, возьми. Mahaprabhu is saying, because this very sweet fruits and nectar of sweet holy names I brought from Golok Vrindavan. Потому что это очень сладостный Eh? плод, который я принес в Голоку Understand? Вриндавана. And so these sweet fruits I have to give to everybody. И этот сладостный плод я должен раздать Eh? всем. And I'm giving without any cost. No need to pay anything. И я раздаю его без всякой Eh? платы. Не нужно Ah, ничего платить. So for this girl, what is your name? He's singing this song. What? What is the song? আমার গৌরাঙ্গের ঘাটে আদান খেয়া বয় Eh? Лочин Дастакур. Lochan Das Thakur sang this song. Поэтому Лочин Дастакур, он поет. What is the song? কে যাবি রে ভাই ভব সিন্ধু পার কে যাবি রে ভাই ভব সিন্ধু পার আমার গো রঙের ঘাটে অদান খেয়াব আমার গো রঙের ঘাটে অদান খেয়াব অদান খেয়া means no need pay any taxes. Адан Кева означает, не нужно платить ничего. If you cross the river you have to pay. Когда вы пересекаете реку, Boat вы fare. должны заплатить лодочнику. This is true or not? Так это или нет? But Lord Chaitanya Mahaprabhu is saying no need pay anything, Но читание Махапрабху говорит, не нужно ничего Eh? платить. free of cost. Это все бесплатно. Come everybody just sit in Приходите the все. boat of Harinam. Hariname নৌকা Лодку খানি. Харинамы. Hariname নৌকা খানি Siguru Kandari. And Harinam is as like boat. И Харинамы Eh? подобны Наука. этой лодке. Gurudev, he is called the boatman. А Гурудев это капитан этой лодки. So saying, কে যাবি রে ভাই ভব সিন্ধু পার আমার গো রাঙ্গের ঘাটে অদান খেয়াব free, take this. Бесплатно. Берите. Understand? Harinam Mahaprabhu, he is indiscriminately and freely he is giving this sweet Harinam, Madhur Harinam. Абсолютно всем и полностью
полностью бесплатно раздавал эти сладостные святые имена. Understand? Conditional soul, they don't want, but by force Mahaprabhu is giving. Take this, Души не хотят этого, А? но Махапрабху сила им это давал. take this, Заберите, take this medicine. возьмите это лекарство. Gurudev gave an example. Sometimes some insects, disease coming in the stomach of the cups. Иногда у телят в желудочке заводятся насекомые, там, паразиты. That time, the owner of the calf И тогда хозяин этого А? ребенка giving the bitter medicine, дает ему горькое лекарство. but the calf does not want to take the bitter medicine. Но теленок не хочет этой горечи. The owner of the calf, what is doing? And hold his neck there, and open his mouth. И тогда этот хозяин А? этого теленка, он хватает А? его А? за мордочку, открывает силой And его by рот force giving. и силой вкладывает Take туда this. это лекарство. Ну-ка, прими. In the same way, Таким же and образом Mahaprabhu, Махапрабху in the embodiment of munificent, это Udarjamay Bhagavan Chaitanya воплощение щедрости и великодушия. Prema Purushottam avatar with the direct incarnation of Prema Purushottam avatar Sachinandana Gaura. Это воплощение премы. Сачинанда А? Гаура Хари. He is by force is giving. Take this. Он силой дает это А? лекарство. But no, I don't. I'm not qualified. Qualified, unqualified. Take this. Нет, я не квалифицирована. Что значит не квалифицирована? Ну, Take выбирай. this. Бери, говорит. Mahaprabhu told, I brought this sweet and holy names from Golok Vrindavan. Я принес это сладостное святое имя А? Голока Вриндавана. I will not return back. Я не собираюсь его относить А? обратно. I free. I will give to everybody. Я бесплатно вам это дам. But still, conditional soul they don't want. Но все равно But безусловно Mahaprabhu не will хотят be этого. giving. Но By Махапрабху, force, он силой open the mouth открывает рот and give. Take this. и вкладывает. Sometimes babies they does not want to take the bitter pills. Иногда детишки не хотят принимать горькие таблетки. So what will do? И что делать? Then put one cotton and sweet cotton. Cotton understand? И вообще Outside sweet cotton, сладкой глазурью эту and таблеточку but покрывают. inside were very bitter. Но внутри bitter очень medicine. сильная горечь. Then giving. И так дают. And in the same way, Lord Chaitanya Mahaprabhu Таким же образом Господь Чайтанья is giving to Махапрабху, us. Он раздает. Swati. जीव जागो गोरा चांद बोले কত নিদ্রা যাও মায়া পিসাচির কোলে এনেছি ঔষধি মায়া নাসিবার লাগে হরিনাম মহামন্ত্র লও তুমি মাগে Mahaprabhu said, I brought a sweet medicine from Golok Vrindavan. И Махапрабху говорит, я принес Э? очень сладостное лекарство. But с Голока conditional Вриндавана. soul, they don't want this sweet medicine. Но благословенные души не хотят Э? принимать это Energy, Oshadhi Maya. Oshadhi, understand? Medicine. But from Golok Vrindavan. А ушади означает лекарство с Голока Вриндавана. What is the medicine? Что это за лекарство? Harinam. Energy, Oshadhi Maya. Nasibar. Это Харинама. And Harinam is the best medicine. И Харинам это лучшее лекарство. Because I brought from Golok Vrindavan. Потому что я привнес его с Energy. Голока Вриндавана. If you take this medicine, Harinam, then you will free from Maya. Если вы будете принимать это сладкое лекарство Харинаму, Э? то вы освободитесь от Майи. Conditional soul, they don't want. Hey, take this. Души не хотят этого. And slapping. Take this. Махапрабху, он силой дает, и дает пощечину. Sometimes baby don't want, then mom also slap. And baby say, take this. Иногда детки, они не хотят Э? горького лекарства, они так плачут. И мать, она чуть-чуть там дает им даже это, затрещину, And sometimes силой вкладывает. mother also with love and affection, embracing, kissing and feeding the medicine. А иногда мать с огромной любовью, Э? обнимая, дает это лекарство своему ребенку. So two ways you can feed, you can give the medicine your small baby. Итак, двумя путями можно дать And лекарство своему with sweet маленькому love and ребенку. affection, С огромной feed the любовью, medicine. сладостно. or not listen, then slap. А если Check. ребенок не слушает, Baby то sometimes like, нападать ему немножко, ну там, в общем, Э? пощечину and дать, open the mouth. силой открыть рот And give. и вложить. Understand? Понимаете? And just I gave an example. The baby calf doesn't want to take the medicine. Как я привел пример Э? с этим теленком, который не хочет это горькое And that time лекарство. person, what is doing?
the owner of the cow, taking one bamboo stick. И тогда хозяин этого теленка And берет The бамбуковую bamboo палочку, stick inside is also one and hole. и внутри бамбуковая Huh? палочка That bamboo полая. stick enter in the mouth of the cow И он так And вкладывает welcome. эту бамбуковую and палку put the medicine and water. и туда вливает это лекарство с водой. Because cows and calf they don't want to take. Потому что Sometimes they коровы give and they also are vomiting. не хотят это принимать. So иногда for this принимают, regard, потом отругивают. The owner of the И поэтому хозяин what is it, cow теленка open his mouth открывает его рот, and cow's mouth or baby cow's рот calf's mouth коровы или and теленка, put this bamboo stick and putting вкладывает this. туда эту полую бамбуковую палочку. Huh? в In горло the прям. same way, Chaitanya Mahaprabhu think they don't want. 6 types of people they don't want. Take this sweet nectar of Harinam. И таким образом 6 видов людей, они не хотят принимать этот сладостный нектар Харинама. They ran away. Они убегают, And Mahaprabhu also chasing behind. а Махапрабху гонится за ними. And এই 6 ব্যক্তি ধাইয়া পালাইল Chaitanya Chaitanya. 6 types of people they don't want to receive sweet nectar Harinam. Mahaprabhu was chasing behind to them. И в читании Чаритамрити описывается, что 6 видов людей не хотят Э? принимать сладостный Харинам. Understand? They were running and Mahaprabhu also running behind. Они убегают от Махапрабху, а Э? Махапрабху гонится за ними. As like baby Krishna running and behind Mother Yashoda is running. Точно так же, как маленький Кришна бежит, и за ним гонится мама In the Ишода. same way, conditional soul, they don't want to take Harinam. Таким же образом, обусловленные души, Э? они не хотят принимать Харинаму. So Nityananda, what is called, Mahaprabhu chasing behind. Но Махапрабху просто гонится за And ними. finally Mahaprabhu can catch them. И в итоге хватает их And also by force giving. Take this. и силой дает им. So Chaitanya Chaitanya, এই 6 ব্যক্তি ধাইয়া পালাইল. 6 types of people they ran away. But Mahaprabhu chasing and running behind them. Итак, 6 видов людей убегают от Махапрабху, а Махапрабху гонится за ними и настигает их. Who are the 6 person they don't want И кто To эти 6 take личностей? the sweet Harinam from которые Lord не хотят Chaitanya, принимать Chaitanya сладостный Mahaprabhu. Харинаму от читания Махапрабху. And Podua, those are always absorbed to collect the knowledge. Podua. Парва — это те, кто постоянно Э? погружается в накопление знания. Understand? Always the reading. Они постоянно But they читают, don't know читают, what is the meaning of the Shastra. но они не понимают истинного значения And шастр. Shastre Marmartha na jane. They don't know what is the real meaning of the Shastra. Они не знают истинного значения шастр. Just they are collect the knowledge. Они просто накапливают знания, As like donkey. как ослы. Donkey taking lot of load. Load, understand? On his back. То есть на них возгромождают столько Э? тяжелых вещей. But that is useless. Это бесполезно. This thing. In the same way, some people they collect some knowledge in Podua. И поэтому вот есть люди, которые накапливают это знание. Podua Pasandi. Pasandi means atheist. Затем пашанди, атеисты. Who are they? Кто это? Vedana mania buddha hilo nasti. Buddhists, they also don't want. Это буддисты. Они не хотят этого. But Mahaprabhu is saying, Но Махапрабху бежит. Podua Pasandi. Aparadhi, offenders. Аппарады, оскорбители. Those are offenders, they don't want. Оскорбители But тоже Mahaprabhu не also хотят. chasing them. Take this. Махапрабху бежит за ними тоже. Примите. Mayavadi, Kutarkik, Майявади, impartialist. имперсоналисты, They want to merge in Brahma. которые хотят слиться с Браманом. And Kutarkik. И кутарки. Kutarkik means just the dry logic. Это те, кто занимается сухой логикой. No any philosophy. Just in his mind coming and try to establish his own logic. Они не знают никакой философии, просто то, что им в ум приходит, они пытаются это установить. But Mahaprabhu is chasing behind. Махапрабху бежит и за ними также. Mahaprabhu, no, I have to give to you. Он говорит, нет, Because- я должен им это дать. In this incarnation, my Gaur Sundar, Потому что в этом моем воплощении I Гаусу, already took vow. я уже принял обет, I have to distribute this highest prem, Krishna prem. что я должен to everyone. распространить эту высочайшую Кришна прему абсолютно всем. Understand? Mahaprabhu said this thing. Махапрабху говорит таким I образом, have to distribute this highest prem to everyone. я должен распространить эту Кришна прему Even the всем. offenders, Aparadhi, Kutarkik,
Mayavadi are gifted. оскорбителям, аппарады, вот этим логикам и так Э. далее. Because Mahaprabhu is called the embodiment of munificent and magnanimous. Потому что Udarjamaya Прабху Bhagavan Chaitanya. это воплощение щедрости и великодушия. Huh? So Mahaprabhu is saying, I have to give. Take this. И поэтому Махапрабху говорит, примите. Huh? Understand? In the beginning, baby didn't want to eat the what is it called? Food, rice. Вначале детки, они не хотят есть, Э? например, рис. When you are doing what is your first grain ceremony, then baby first don't want to take. Huh? То есть, когда мы проводим церемонию первых семенных, ребенок, он не хочет сначала принимать. But by force you give, then what the sweetness come, yeah? Then again open up, give more and Но more. когда силой ему вкладываешь этот тир, то он распробует, о, как сладенько, и Э. он хочет еще больше. In the same way, conditioned soul, Таким же in the образом, beginning they have no taste to chanting holy у name. обусловленных душ у них вначале нет вкуса Э. к воспеванию святых имен. Why? Почему? Because their mind completely contaminated with and Maya. Потому что их ум полностью осквернен And майей. if you suffer from the, what is called, yellow fever, jaundice, Если вы будете страдать от желтухи, and if anything you eat, you are feeling this is bitter. все, что бы вы не пробовали, вам будет Э. казаться горьким. If you take the sugar candy, you think this is bitter. А если вам даже конфетку дадут, вам Э. покажется это But тоже that the горько. best medicine of jaundice, saying that only again and again you lick the sugar candy. Но лучшее лекарство от желтухи – это Э. вновь и вновь сосать сладкий леденец. Then slowly, your yellow fever will go away, jaundice will go away, then sweet taste will come and sweetness will come on your tongue. И постепенно эта болезнь отступит, и Э. вы почувствуете сладость. This is the process because holy names is sweet. Amrita. Потому что святое имя очень сладостно. In the beginning, Амрита. you have no taste, this is true, but by force take. Вначале у вас нет вкуса Э. к нему, но затем, когда вам силы Э. дают уже, Sitapala jano nasi rogamula. Again and again, if you take the sitapal, sugar candy, then sweetness will come. то есть если вновь и вновь принимаете этот сладкий леденец, тогда вы почувствуете So сладость. in the same way, again and again, you chant holy names, Таким же образом, Э. вновь и вновь Then воспевайте sweet- святые имена. taste will come. Тогда вы почувствуете этот In the сладкий beginning, you вкус. have no taste. Вначале у вас нет Oh, вкуса. Gurudev, I have no taste to chant till holy О, name. Гурудев, у меня нет вкуса к воспеванию I am not святых имен. chanting. Я не повторяю. I don't know, chant. Нет, повторяй. Disciple says, chant. Disciple can't. Gurudev says, chant. Гура говорит, повторяй, повторяй. А ученик говорит, я не могу, я can't. То есть по-английски повторяй, chant. And Gurudev says, no, chant. Гурудев все равно говорит, Again. нет, повторяй, Hare chant. chant 1 round, 2 rounds, Хотя sweetness. бы кружок, два. Without taking medicine, how possible to free from that disease? Если не принимать лекарства, то Э. как освободиться от болезни? So, already I am saying, chant holy names. Поэтому всегда я говорю, Because повторяйте holy names святые is имена. very powerful medicine. Потому что in this Kali Yuga. святое имя это очень могущественное Э. лекарство в этот век Кали. Understand? And read the nectar of instant Upadesamritam. И вы должны изучать нектар наставлений. Huh? First you read Upadesamrita, nectar of holy names. Вначале изучайте Падишамриту. Then you realize why you have no taste to chanting holy name. Тогда вы поймете, почему у Э. вас нет вкуса к Then воспеванию. automatically knowledge will come. И к вам придет знание. Huh? This is the thing. Sat Krishnama Charita Adi Sutta Sitopeva Buddha. And Krishnanam is always sweet, but why you have no taste to chanting holy name? Кришна Нама всегда сладостно, но почему же у Э. вас нет вкуса к ней? Manare kahar, na? What is it? No. Understand? Just I sing this song. Yeah? Ore man ruchi nahi tava Krishna nam. You ask your mind, oh mind, why you have no taste to chanting holy names? Спросите свой ум, о ум, почему у тебя нет вкуса к Э. воспеванию святых имен? Understand? Man re ruchi nahi kena tava Krishna nam. Oh mind, why you have no taste to chanting holy names? О ум, почему у тебя нет вкуса к воспеванию святого имени? Two reasons. По двум причинам. First, তবে জানি পূর্ব জন্মে রয়েছে কত পাপ কর্ম। In previous life you committed many kind of sinful activities. В предыдущей жизни For this guy you have no taste chanting holy names. в предыдущей жизни вы совершали много грехов, и поэтому Э. сейчас у вас нет вкуса. Manrik হরিমান তবে জানি পূর্ব জন্মে
Say like it. For this second, and because you committed many sinful activities, papa karma. То есть So for this guy, you have no taste to chanting holy name. много папа-кармы, грехов, поэтому у вас Eh? нет вкуса. Another so Mayadevi she also does not want to chant holy name because you offend her, aparadhi. И также моя Деви не хочет, чтобы вы повторяли святые имена, Eh? потому что вы оскорбитель, апаратхи. Saying the Monare ore mon ruchi nahi tava kena Krishna nam tabe jani purva janme rahiche kato papa karme se lagi vidhata tori bam. This is the reason. Вот эти причины. Two reasons. First reason, Первое, you committed many sinful activities, papa вы karma. очень много грешили, совершали А second, папа-карму. Vidhata, creators, Видата, And- видата, and Творец, obstacles for you chanting holy name. он строит вам препятствия к повторению. But again and again chanting holy name, Но вновь и вновь вы должны повторять святые имена. then your sweetness will come. И тогда вы почувствуете сладость. And you are eager to listen mundane katha. Вы очень жаждете слушать мирскую Or картину. when Krishna katha will come, then big problem will come. А когда приходит Кришна Катха, то возникают большие проблемы. Understand? When you watching TV, 2 or 3 hours pass, don't do it. But 1 hour listen Hari Katha very difficult for you. То есть 2-3 часа смотреть телевизор для вас не проблема, но часов катхи послушать, о, как сложно. And first the sleepiness will come. Сразу спать хочется. Huh? Understand? Huh? Then eyes will become very small Глазки сузились, and Chinese eyes will come. как китайчики сидите. Huh? Or if you mundane katha, then eyes will become rasgulla. Very big. А когда мирская катха А? звучит, то глазки округляются, как росогулки. This is true. Понимаете? Chinese eyes very big, very beautiful. Big. Глаза у китайских Right, красивые. Huh? And when Krishna katha, then Когда Кришна Chinese eyes Катха come. звучит, сразу глаза как у китайчиков становятся. Huh? Very nice, beautiful, long eyes. Красивые, такие вытянутые. От улыбки. Huh? От улыбки, от радости. Because he's smiling and maybe because of this. But Are you mundane katha? Then eyes become rasgulla. а когда мирская А? катха, сразу глаза как росогулы. Krishna katha, big headache. Кришна катха, когда звучит, сразу боль А? в голове начинается. Big headache. Головная боль Or приходит. when mundane katha, then you will become very strong. Когда А? мирская катха, столько сил сразу. So in this song also, one Vaishnava poet, his name Premananda Thakur, he sang this song. Этот вайшнавский поэт Примананда А? Такур поет. Jadi hai Krishna katha, bajra jana pare matha, jhume ghume jhume tallasa balis. If Krishna katha, they were thinking, so much pain as like thunderbolt coming on my head. Oh my God, headache, bad headache. Сразу начинается такая сильная головная боль, как будто молнией в голову ударила. And you want to sleep also. И вас сразу спать, и сон клонит. Huh? And if the mundane katha, then you are Alert. allowed. And speak more. А когда мирская катха, то сразу... А? Как это сказать по-русски? Yeah. Очень ну, столько сил приходит. say? Пожалуйста, говори больше, больше. यदि है कृष्ण कथा बज्र जन परे माथा घूमे झूमे तलाश वाले आज यदि है असत कथा घूमे ते चियाओ तथा है और सुनीते बाड़ी बाड़े रति मंडन कथा फिर ईगर टू लिसन व्हाट हैपेंड अरे नथिंग हैपेंड व्हाट हैपेंड Мирскую катху А? столько жажду вас слушать. А что там случилось? Что там? Да ничего не случилось. है मंडन कथा क्यों थी देन यू आर वेरी ईगर टू लिसन Когда мирская катха вам так А? хочется ее слушать. who fall down lay down Вот он впал, up down then you are very eager to listen обернулся, вообще А? там перевернулся. Вообще. Так хочется об этом слушать. and this is true or wrong? Как это или нет? Who is fall down, lay down, over down, up down, shut down. Провалился, задулся, отжался. And Krishna Katha, Maharaj, too much.
Так тяжело для меня. Stop, I'm hungry. Я смотрю, вы уже голодны. Huh? So saying this. Why? তবে জানি পূর্ব জন্মে রয়েছে কত পাপ কর্মে সে লাগি বিধাতা। If you have noticed Krishna Nam, Krishna Katha, then you can recognize yourself. Your heart is full of offenses or papa karma, and previous life you committed many sinful activities. Если у вас нет вкуса к Харикатхе и Харинаме, то вы должны понимать, что ваше сердце наполнено оскорблениями или также грехами. Huh? No, so this is, but no, by force you chant holy names. Нет, но через силу повторяйте Э? святые имена. Then so much happiness will come. И затем к вам придет столько Ananda счастья. Samudra Maghna. Океан You блаженства. completely submerge the ocean of bliss, Anand. Вы полностью погрузитесь в океан Э? блаженства. Cheto darpanam arjanam bhava mahadavag nirvapanam. Shreya kairva chandrika vitaranam vidyavadu jivanam. Anandam mudi vardhanam pratipadam purnam sadanam. Sarvatma snapanam param vijayati Sri Krishna Sankirtanam. All glories to holy name. Вся слава Nam Sankirtan. Нама Санкиртане. Nam Sankirtan chant. Then your heart will be neat and clean. Yesterday I told you, our heart is as like mirror. Как я говорил, наше Читта дарпан. сердце подобно зеркалу, Читта дарпанам. But this mirror now full of dust. Но сейчас оно Э? наполнено пылью. What dust? Anarthas. Unlimited anartha. Бесчисленные анархии заполняют ее. And especially 4 kinds of anarthas. And cover our heart. В особенности 4 вида анарх Э? наполняют наше сердце. Understand it? Sarubhram, Hidaya Durbulla, Asatrishna and Aparad. Сварубрам, Хридой Дурбали, Асатришна и Апарадха. Sarubhram means illusion of your own transcendental constant form. Sarubhram. Сварупа Брахма означает, что Э? это иллюзия. Вы не знаете This свой истинный Sarubhram трансцендентный also are 4 types of again. Есть 4 вида Сасварупе, этого Сварупа Брахма. Sasarupe, Maya Sarupe, Jiva Sarupe, Tattva Vibram Sarupe. Вот эти вот виды. You don't know of your own transcendental constitutional form. Вы не знаете Э? ваш истинный духовный облик. You know only this body. Вы знаете только лишь Eh? это This материальное body тело. is full of plastic bag. What is what plastic bag? Full of stool and urine. Not good things. Ну, в общем, это материальное тело подобно мешку с испражнениями. This is true. Так это или нет? This body is as like what is that? The plastic bag of stool and urine. То есть в Малмутра этом теле полно испражнений, урина и других неприятных вещей. Good things or bad things? Там хорошие вещи, но We и have плохие. 9 doors in У this нас body. есть 9 врат в этом теле. Upper 7 doors or lower 2 doors. Сверху 7 дверей и внизу 2. And these doors is what? Always coming bad things or not good things. Из этих дверок постоянно что-то неприятное сочится. On the nose, ears, eyes. Из носа, Мау. глаз, ушей, рта. Good things or bad things? How do you know? Хорошие вещи выходят или нет? As a good things or bad things, you can say. Ну, вы можете сами посмотреть. So that means inside are not good things. То есть вы поэтому можете понять, что внутри там So ничего this хорошего нет. body is as like the what is called stool urine bag. То есть вот это тело подобно мешку с испражнениями и мочой. Sometimes coming out, sometimes inside. Иногда внутри держится, но иногда выходит. Understand? Просачивается. One guru, one disciple Один ученик told his Gurudev, сказал Gurudev, Гурудеву: I want to receive Diksha from you. Гурудев, я хочу принять дикшу у тебя. Gurudev, okay, good. Гурудев сказал: хорошо. So the disciple told Gurudev, what dakshina I to give to А you? ученик сказал: Гурудев, какую дакшину ты хочешь? Пожертвование. Gurudev, if you want, I will give a very nice, beautiful silken cloth to you. Что не попросишь, я тебе дам. Хочешь Or шелковое I will give you одежду? very nice juice to you. Или сачок приятный? Whatever you want, I am Чего to ты give. хочешь, все I have тебе lot of дам. money. У меня Well, столько денег, столько богатства. what do you want? Всего, чего не пожелаешь. Gurudev told, no, А I Гурудев don't сказал: want these things. Just to give the very worst things for me. Нет,
Я хочу, чтобы ты мне дал самое ужасное, что сможешь найти. You know, what are the bad things you have? If that thing you give. Вот самое ужасное, вот ты это должен мне дать. So you were thinking, oh, Gurudev, he told, what is the very, very bad thing, worst things I offered to Gurudev? И ученик подумал, что же является самым отвратительным? Because I have followed the instruction of my Guru. Я должен последовать наставлению Eh? своего гуру. Then he thinking, what things I will И give? он подумал, что же мне Gurudev дать ему? told, you give me what donation, which was very useless and worse. И Гурудев сказал, дай мне в качестве пожертвования то, что является самым бесполезным и отвратительным. Then early in the morning, И рано утром he went to the toilet. он пошел в туалет Then he was passing stool. и сходил в туалет по-большому. Then think, okay, this is what useless things. И он понял, о, вот Eh? это вот самое ужасное. Это может быть. Understand? This tool is useless. Какашки бесполезные. So maybe I offered these things to Guru. Наверное, вот это я предложу гуру. Then stood, hey, stupid nonsense. И тут эти испражнения заговорили, Why you are ты saying глупец. I am a worse? Ты что, считаешь нас бесполезными? Listen, А ну-ка послушай. just I associate with you few hours. Несколько часов назад Now we transfer this tool. мы были прекрасными угощениями. Yesterday I was very nice, beautiful, rasgulla, Вчера мы были прекрасными росоколами. laddu, Ладу, kachori, качори, jalebi. джалеби. Just few hours, not more than 3 hours. I associate those stomach. И всего несколько часов мы пообщались с твоим желудком. And now coming out, then you thinking this words. И теперь посмотри, во что мы превратились. So how possible I'm worse? Поэтому как возможно, Shastra что мы saying. были ужасными? Eh? Шастра говорится. According to your association, you can see. Шастра говорится, какое общение, Only- какое вы становитесь. Only 3 hours. Всего 3 Eh? часа. Only 3 or 4 hours I associate with your stomach. Now I am stool. 4 часа мы пообщались с твоим желудком, теперь Eh? превратились в это. As it is, yesterday I was very nice rasgulla. Ну, ты же знаешь, Eh? вчера мы были прекрасными Sweet smell of different росоколами, так прекрасно food. пахли. Такая вкусная Just- еда. 3 hours associate with you, then my position is coming. И всего 3 часа пообщались, смотри, в каком положении мы оказались. So this is your fault. Это твоя вина. So why you are saying I am worse? Почему ты говоришь, что мы самые So that means ужасные? your body is worse. Stupid nonsense. Oh. То есть это твое тело такое. That is okay. Then you thinking this is Этот true. человек, он понял, да, это так. Gurudev told me, what you will give to me? What? И Гурудев сказал мне, Your this body to give. то есть, что Eh? значит, и что он должен Lord Chaitanya предложить? Mahaprabhu Это told to тело. Ishwar Paripat. И Господь Чайтанья Махапрабху Eh? сказал Ишвару Idha Прабхупаду, samarpinu tomara charane. Gurudev, what he will give to you? I have Gurudev, nothing. что же мне дать тебе? У меня ничего I нет. offer my body and everything unto lotus feet. Я предлагаю свое тело и все, что у Eh? меня есть, твоим лотосным For стопам. this guy, Bhakti was saying, and manasa deha geha jhoke chumora bhore penu tua padi nanda kisora. Manasa deha geha, my mind, body and household, everything is yours. Offer to Lotus feet of Gurudev. И как поет Шрила Бхактивинода А? Тхакур в этом баджане, Манаса Деха Геха, то есть все, что у меня есть, мой ум, мое тело, мой дом, все, чем я обладаю, я предлагаю лотосным стопам. Actually, why I am saying it, this body is very, very bad, worse. Потому что это тело, оно просто ужасно. Just I told, nine doors. In this body, 9 doors and thousands windows. В этом теле 9 врат и множество, бесчисленное количество Not one окошек. windows, Не одно not one окно. window. And many windows. This Много is pores, окошек, то this есть is это window. поры. Understand? When you do Понимаете? hard work, so much sweat coming from here. Coming from here, И in the когда вы pores. тяжело трудитесь, то оттуда появляется испарина, пот. You understand? Понимаете? This body is as like a house. Это тело In как this house, дом. 9 doors and thousands windows. И в этом теле 9 врат и 1000 окошек. And all these doors and windows also coming, not good things. All the bad things are coming. Из всех этих дверей
дверей и окошек сочатся не очень приятные вещи. This is true. Так это или нет? So why I'm saying, look these things. But what will give to Gurudev? И что же дать Гурудеву? Give to everything Gurudev and chant holy name. Отдайте ему все и повторяйте свои имена. So this is called Atma Nivedan. Это называется Атманиведан. Again Bhaktivinoda Thakur, Atma Nivedan Tuapade Kore Hoyenu Parama Sukhi আর দুঃখ দূরে গেল চিন্তা না রহিল চৌদিকে আনন্দ দেখে চৌদিকে আনন্দ দেখে চৌদিকে আনন্দ দেখে Atmanivedan, completely offered worship to Guru. Then you can see every direction here. Auspiciousness. И And free from all kinds of obstacles. предложив все лотосным стопам Гуру Кришны, вы увидите, что со всех сторон проявляется все только лишь самое благое и столько счастья. So saying, Atmanivedan, tuapade kari, hoinu parama sukhi, dukha dure gelo, chinta na rahilo, chaudike ananda dekhe. Atmanivedan. Bhakti's first is called Saranagati. То есть в начале пути бхакти идет шаранагати, There are самопредание. 6 limbs of Saranagati. Есть 6 составляющих. Anukulasa sankalpa, pratikulasa vivarjanam, rakhishati vissasu, guptiti varanam tatha, atma nikhipa karpanne, saravidha saranagati. Это 6 составляющих шаранагати. Understand? Понимаете? So this is the first saranagati, then you enter in Suddha Bhakti. Вначале идет шаранагати, а потом вы должны войти в Шудда Бхакти. Srimad Bhagavad Gita, Krishna says these things also, saranagati, surrender. Шримад Бхагавад-гите говорится также об этом, о шаранагати, Then- предании. When Bhagavad Gita finish, then Srimad Bhagavatam start. Когда заканчивается Бхагавад-гита, начинается Шримад Бхагаватам. Understand? Bhagavad Gita what says? What is the last instruction of Krishna? Каково последнее наставление Кришны в Бхагавад-гите? Sarva dharman paritajya mamekam saranam braja oham tvang sarva papibho mokshami ma sucha. Таково самопредание. Learn this verse. Выучите этот Who knows стих. this verse? Кто знает этот стих? Follow. Скажи. Mokshami ma. Nice. Ganga Devi ki jai. Катя Деви. Katta Devi. Okay, good. Sarva dharman paritajya mamekam saranam braja oham tvang sarvapibhu mokshami ma. When Gita finish, then Srimad Bhagavatam. Когда заканчивается гита, начинается Шримад Бхагаватам. Srimad Bhagavatam teaching to us how to exchange divine love with Krishna. А Шримад Бхагаватам учит нас, как обмениваться божественной любовью с Кришной. Understand? How to exchange love and affection with Krishna. Как обмениваться любовью с Кришной. Srimad Bhagavatam discourses these things. Шримад Prema Katha. Бхагаватам обсуждает эту So према катху. Srimad Bhagavat actually is the Prema Grantha, И Шримад Бхагаватам это према грантха. the books of Prema, divine love. Книга божественной любви. Prema Mai Grantha Srimad Bhagavatam. Према Майя Грантха, Шримад Бхагаватам. Not only things. Ничего другого там нет. How Mother Jasoda she served to Krishna with her parental mood, И как мама Vatsalabha. Ишода, она служит Кришне посредством своей Subal родительской Siddham, they любви. served to Krishna with their friendship mood. Субалшидам служит Кришне посредством своей дружеской любви. And Gopis, А how they гопи, served to Krishna with their conjugal mood, Madhurya Bhav. они служат Кришне посредством своей А? любви возлюбленных. Actually, Srimad Bhagavatam discourses these things. Это описывается в Шримад А? Бхагаватам. Understand? Srimad Понимаете? Bhagavatam very nicely and elaborately explain this the highest prem. И Шримад Бхагаватам удивительнейшим образом описывает эту высочайшую прему. Understand this prem? So Srimad Bhagavatam is called Prema Grantha.
Шримад Not Бхагаватам other это према грантха. And this is high level. And what kinds of prem? Braja prem. И что за према? Это враджа Not према. Vaikuntha, Ajodha, Dwaraka, Mathura prem. Не према с Вайкунтхи, Eh? Айодхи, Двараки или Those Srimad Мадхуры. Bhagavatam discourses, all these prem, they compare. Несмотря на то, что Шримад Бхагаватам это все объясняется, но это приводится лишь для сравнения. Just you prepare many kinds of preparation. Как, например, если вы Eh? приготовите множество Understand? угощений, You cook many kinds of preparation. много угощений можете What do приготовить. you cook? Что, например? Eh? Картошка. Kartuska. Or? Капуста. Many kinds of Rasgulla. Yesterday we gave Rasgulla. Расагула. Вчера были Eh? расагулки, Rasgulla. What is it called? Jalebi. джелеби. Halwa. She likes halwa. Ария, наверное, халал нравится. Many kinds of also sabji. Всевозможные сабджи, Understand? Chutney. Chutney, understand? чатни. Eh? Знаете, что это? Licking. Полюбить можно. But what is the topmost? Но что же является высочайшим? Okay, coming from Mani Manjari. Вроде как Мари Манджари. Huh? So in the same way, Srimad Bhagavatam discusses the highest different prem also. Итак, Шримад Eh? Бхагаватам описываются всевозможные виды премы. Understand? Vaikuntha prem, Ajodha prem, Dwaraka prem. Према на Вайкунхе, Айодхе, Двараке. Discuss. Because why? Почему? Comparing. Это приводится лишь But для the topmost сравнения. prem is Gopi prem. Но высочайшая према это гопи према. Among the gopis, highest prem, Srimati Radhika's prem. А среди гопи высочайшая према Шримати Eh? Радики. Understand? And this prem also difference also. There is called prem, there is called Parakya prem. Sakya and Parakya. И есть Свакия и Паракия према. Paramur prem. The only in the heart of the Braj gopis, not in others. И настроение Паракии присутствует только лишь в сердце Враджа Гопи. Ни в ком другом. And this prem also more and more completely manifests in the heart of Srimati Radhika. Эта према, она еще больше раскрывается в сердце Шримати Радики. And for this discrimination, Sneho, Man, Pranay, Rag, Anurag, Bhav, Mahabhav, Ruda, Udhiruda, Mohan, and Madanakha Mahabhav. Only in the heart of Srimati Radhika. То есть Маданаки Махабава присутствует только лишь в сердце Шримати Радики. So for this, Radha Prem Saddha Siromani. Radha Prem. And that is the highest and Saddha goal. And that is the jewels. И Рада Према это высочайшая цель, как сокровище. And not in the heart of any others. Only Srimati Radhika. That is her monopoly. Monopoly, understand? И она не присутствует в сердце никого другого. Это монополия лишь Шримати Радики. No one can also compete with her. Никто не может достичь этого уровня и сравниться с ней. That is called monopoly. Etc. Это монополия. And То, что принадлежит лишь For Шримати this regard, Радике. with this prem, Srimati Radhika, she controls to Krishna. Посредством этой премы Шримати Радика управляет Кришной. And Krishna completely controls. What they Niram Tarang Basi Krita Pratiti Nanda Nandane Kada Kari Sasya Mang Kripa Kataksha Bhajana. For the Srimati Radhika, with her this monopoly prem, she Шримати controls Радике- to Krishna. А Шримати Радика посредством этой монополии, этой возвышенной премы полностью управляет Eh? Кришной. For this regard, Krishna saying, Smaragarla Khandanam Mama Sirasi Mandanam Dehitava Pada Pallava Mudaram. Поэтому Кришна говорит в этих словах. Krishna never bow down his forehead in the heart of any others. Ой, Maybe говорит, bow down his forehead to any gopi. But here saying here, Krishna is saying, Hey Srimati Radhike, just press your lotus feet on my head. Кришна говорит, о Шримати Радике, пожалуйста, положи свои лотосные стопы мне на голову. Because Radha Prem is your topmost. Потому что Рада Према является So saying высочайшей. Radha Prem Saddha Siromani. Рада Према Садья Широмани. That is the crowns and jewels. Radha Prem. То есть это высочайшее сокровище, жемчужина. Good Рада Према. Preman. Виву. Why am I saying? Because Srimad Bhagavatam discourses all this katha Почему я говорю об этом? Потому что Eh? Шримад Бхагаватам обсуждается вся эта and катха. explain Radha Prem is topmost. И там говорится, что Према Радхи является высочайшей. And this Prema glorification uttered by Uddhava. И
прему описал, прославил Удава. एता परं तनुभूतो भुवि गोपबद्धो गोविंद एव निखिलात्मनि रूढभावा वञ्चन्ति यद्भवभूयो मुनयञ्च अडिसो एता परं तनुभूतो भुवि गोपबद्धो गोविंद एव निखिलात्मनि रूढभावा वञ्चन्ति यद्भवभूयो मुनयञ्च. And Uddhava is the gopis pray, the topmost. And among the gopis, Srimati Radhika. Что према гопи является высочайшей, и среди всех гопи наилучшей, наивысшей является Шримати Радhika. So the eta parang tanubhuvo bhubigopavaddo govinda eva nikhilatmani rudabhava banchanti jadvabhyo munaya bayancha king brahma janma bhi ananta katha rasas. This is highest prema. Это высочайшая према. Gaur premanand. What is the time now? Сколько сейчас времени? These people who is Purva, they like collecting, gathering knowledge. It means spiritual knowledge also. They reading shastras or just material knowledge they collect. Material knowledge or spiritual knowledge they cannot understand. Mundane people they also Purva means reading, but they don't know what is the fruit of the read. Shastra padi more. They are reading, but they don't know what is the inner meaning of Shastra. То есть обычно люди, они читают шастру, но не понимают внутреннего смысла шастры. What is the inner meaning? Shruti Shastra se urugari, bhaji ram, sab kaj bisari. Kagbhushan he told Guruji. Как Пушунди сказал Гарудаджи, The essence of all the Ved Puran Upanishad. сутью всех вед, Пуран, Упанишад, Chant Lord's name, holy name. является воспевание святых имен Господа. Shruti Siddhanti Urugari, bhaji ram, and give up all these things. Just chant holy name. Нужно все оставить. Nam только лишь Sankirtana. Совершать Нама Санкиртана. Mahaprabhu also teaching this. Nam Sankirtana, the essence of all Ved Puran Upanishad. Nam Sankirtana. Махапрабху учит то, что сутью всех вед является Нама When Санкиртана. you are about to die, that time you will just chant 2 syllables. Hare Krishna. Bas. Перед смертью нужно повторить только лишь 2 слога. Харе Eh? и Кришна. When you are about to die, the sloka will not come in your mind. Перед смертью никакие шлоки вы не сможете вспомнить. Understand? Hare Krishna. Then you go to Golok Vrindavan. Просто произнесете Харе Кришна и отправитесь на Галоку So Вриндаван. now practice chanting holy И name. сейчас вы должны практиковаться в повторении Eh? святого имени. You understand? Понимаете? Gaur Premanand. Эй! Jai Shri Radhe. Аудиостудио Айтан. Буду в 10 в аудиостудию. What they will say? What will be there? Как мы туда отправимся? Huh? At 9:30. Кто повезет? Manjari ki jai. Jai.